Без слов. Так называется акция, которая в преддверии празднования Дня Победы прошла во всех городах республики. У монумента советским воинам, павшим в боях за освобождение Горловки от немецко-фашистских захватчиков в сентябре 1943 года, собрались ветераны Великой Отечественной войны и жители города. Сегодня в сфере советских собралось Более 70 лет прошло с момента тех далеких событий. Имена многих героев не сохранились. Но все последующие поколения помнят об их подвиге. Участники акции возложили цветы к монументу и почтили минутой молчания память погибших. Эти цветы – лишь частица признательности, которую мы все испытываем к людям, отдавшим жизни на полях сражений в годы Великой Отечественной войны.